Всем привет! С вами я, Кристина. К сожалению, все мои друзья, они сейчас в данный момент не могут выйти со мной на связь, моя сестренка тоже. Не слушайте мой голос, я просто маленько болею. Извините, что так долго не было видео, так как я в связи с тем, что я уезжала надолго в другой город, и в связи с тем, что я сейчас начала учиться, и у нас расписание так стоит, что я прихожу домой поздно, и получилось так, что вот, наконец-то я нашла свободное время, чтобы снять еще видео. Теперь я играю в Одноклассниках, да. Аватария ВКонтакте стала очень скучной. Почему? Потому что уже все, что нужно, у меня уже есть. Новых добавлений ничего нету, да. Мы будем прокачивать моего аватара, который находится в Однокласснике на данный момент. На данный момент. Ну вот так получается, что... Конечно, не тратила на свои страницы больше, но в связи с тем, что это новая страница, я просто решила попробовать. В Одноклассники я никогда не закидывала валюту, и я первый раз закинула в Одноклассники, я просто пробовала закинуть, и все. Я буду стремиться еще также видео на других страницах в Одноклассниках, у меня есть еще несколько страниц, я их тоже буду развивать, потому что с них играет моя сестренка брать. Но это не важно, все, не суть. Я, конечно, хочу, первым делом заняться внешностью, то есть посмотреть какие-нибудь костюмчики. Давайте посмотрим где-нибудь костюмчик, что ли, у нее как-то находит у меня безобразно. 65 золота. Это, конечно, не так уж и много. Можно сказать, можно очень мало. Но вот просто-напросто я не знаю, что покупать, так как можно купить целый костюмчик, но это сразу же 10 золота на меня потрачу. На весь костюмчик. Просто посмотреть, прицениться, что можно типа взять, что можно не брать. Я просто ничего не знаю. Так. Ну, давайте попробуем так, вверх. Если я возьму, например, этот топ, то у меня останется 35 золота. Вниз. Если и так я потрачу всю золото, получается. Да? Можно было бы юбку взять нового костюма. Я, ребят, не знаю, на что тратить это золото. Просто вот, я не знаю. Потому что золота мало, Я поэтому даже не представляю, на что его можно потратить. Цены, как вы знаете, в аватаре велики, да. И очень много всяческой одежды. Итак, давайте возьмем что-нибудь по дешевке. Например, можно взять топ-кувшинка. Он стоит не так уж и дорого, либо вот этот топ. Но я возьму топ за 29 звезда, так как он смотрится лучше. И мне он больше нравится. Давайте покупаем. Все. Давайте просто будет тратить первое золото нашего. У нас где-то 36 золота. Низ. Я хочу купить шорты. За 18 золота жилет. Ну, в принципе, такие же джинсы, как футболка, шортики джинсовые. Это костюм, но я не хочу костюм покупать, Я не дороговато пока для моей траты золота, да. Ну, давайте покупаем. Так. И купим еще обувь. И все. Мне осталось, 18 золота. Я хотела бы купить вот такие за 17 золота, останется 1 золото. Вот, в принципе, такие башмачки. Я их покупаю, да. Купить.
купить. Я просто уже посмотрела. Когда я играла ВКонтакте, мой первый образ был именно таким же. Я именно так же первый раз положила глаза. ВКонтакте у меня был тоже первый раз 65 золота. И я тоже купила этот же костюм. Ну, тоже такое же сочетание костюма. Так, переоденемся. Да, у меня так много вещей. Просто хочу снять эту шляпу. Все, так, шляпа лучше. Дай посмотреть задание, убрать мусор у соседей и работа, так, убрать мусор во дворе и потратить энергию. Да. Генеральная уборка. Давайте займемся генеральной уборкой. Типа беремся у друзей. Я расскажу, поспеть, по-моему, убрать мусор. Так, ладно, не суть, короче, само выскочит, когда что. А, вот, один мусор есть. Надо настолько глаза становятся, чтобы увидеть весь мусор сразу, но я несколько раз перехожу в состав Маши, потому что как бы я не с первого раза могу расхватить весь этот мусор, который прячется. Еще тут лагает немножко. Одноклассник нас заедает. Так. Прикольно. Жалко, что у нас контакт лагает. Так прикольно лагает. Один раз у меня вообще, когда я убирала мусор, у меня с дивана так под диван ползается. Вот, точно так же. Блин, вообще жесть. Итак, давайте дальше. Снова же переходим. Надеюсь, последний мусор, потому что не надеюсь, так переходить туда-сюда. Да, здесь работа завершена, ура. Пошлите дальше по соседям. Так. Это все мои друзья. И я их позвала играть в Одноклассники, потому что так было бы легче мне работать и снимать видео, то есть приходить задания. Да, мы сначала развивали потом персонажа. Так. Ну, убирай. Так, попробуем зайти. Чтобы не осталось никакого мусора. Ну, здесь больше не осталось мусора, все, убираем дальше. Ну, как я помню, нам остался еще один... А, нет, уже все, это вот на заинтересованную уборку. О, круто. И я, наверное, закончу, когда пойду на 10-й уровень, я не знаю точно. Так что... Следующие медведя, потому что мы очень медведя. Что мне для этого медведя нужно? 5 кусков ткани, но это ладно. У меня будет 5 кусков ткани, 1 бант. При уборке мусора во дворе получать счастье, перья в бою. Ух, ребята, это так. Для меня это сложно, можно сказать так. Работа и отдых. Ну, 25 минут сразу убрать не получится. Так. И энергии нет. И как бы у меня камера уже подходит к завершению. Как бы, ну, это было краткое объявление, типа того, что я уже есть в Одноклассниках, то, что я буду снимать теперь видео в Одноклассниках. Также иногда будет заходить в Контакт, тоже снимать ВКонтакте видео, но чаще всего будет теперь видео выходить в Одноклассниках. Так что вот, ждите новые рубрики, нового выпуска. Всем пока, мои котятки, спасибо за просмотр. Пока!